ночи августа. Уходите, но помните, нет чернее ночей. Ветка яблони надо мною приподнята, ночь пахуча, как чай, рот открой. И невидимо в горло проберется ручей и течет по зеленому городу. Этот час ветка яблони, как завеса приподнята, в черном небе огонь. Морщу лоб, я стараюсь припомнить все имя этой звезды. Марс, наверное, Марс, у сарая откликнулся конь. Вороной мой Джульбрас тихо звякнул железом узды. После пыльной дороги усталость, прохлада и сон. Небо звездное конусом, как продрявленный шлем, самой яркой звездой полыхнул и повис над лицом. Это Марс, и, наверное, Марс, перезрелый прозрачным плодом, ветку яблони тянет и давит, ломает и гнет ночи августа. Уходите, но помните, нет светлее ночей. Еще многое, многое мною не понято. Ночь пахуча, как чай, брошен старый ковер на густую траву тепчак. Мрак стоит за стволами урючен, как вороной. Голова на седле, а седло пахнет потом и пылью. И примятые стебли ворочаются подо мной. Ночи августа, вы уходите, но помните, нет чернее ночей. Ветки яблони надо мною приподняты, ночь пахуча, как чай, рот открой, рот открой, рот открой, рот открой. Проберется ручей и течет по зеленому городу. Этот час, этот час, этот час, этот час.